Розі ставте вподобайки. Пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий аеродром суджа, що в Курській області повністю під контролем українських сил. Наші пілоти уже там вивели з-під вогню декілька винищувачів. Транспортний ІЛ 76 а Також гелікоптери на загублені трофеї, комплекс С-300 та С 400 які разом з пусковими установками вже переправили на територію України. Чудово підсилення нашого ППО. Ось що говорять блогери про ситуацію у Курську. Слава Украине! привет от Полонского и так происходящему в Курской Народной Республике. Ребята, там идет самая настоящая война, и э, по тем кратким видео, которые оттуда приходят, мы видим, что идут бои, э, разрываются снаряды артиллерийские, местное население из города Суджа или Суджа, как там правильно, бежит в сторону Курска, э, бегут оттуда беженцы. Э, ситуация, ну знаете. Ситуация напоминает вот, первые дни войны, когда они заходили к нам, помните, да, 24-25 февраля 22 года. Ну, тогда зима была просто, но в принципе было похоже. Над головой летают самолеты, едут танки, все это стреляют, взрываются. А мы такие, ну, мы не представляли, что в 21 веке может быть война полномасштабная. У нас Россия идет уже 10 лет, но вот такое вот, чтобы так было, нет. Вот такие они сейчас, знаете, вот смотришь на них, и они там снимают свои разбитые дома и говорят, это ужас, это ужас, как такое могло произойти? Стоп, стоп, как такое могло произойти? Какой ужас? Вы напали на Украину, только вы это сделали два с половиной года назад. Ваши мальчики, бандиты, напали на Украину и хотели там взять Киев за три дня и все остальное тоже. Но не получилось. Получили по немытой физиономии. И теперь, как, собственно говоря, в свое время во время Второй мировой войны, война переходит постепенно на территорию Рейха, откуда она и зародилась. Собственно говоря, история имеет свойство повторяться. да, да Так вот, под этой Суджой, Суджей, самые настоящие бои, расисты говорят о сотнях солдат ВСУ, о десятках танков и так далее, и так далее. Рассказывают, как они сотни танков уничтожили. Ну, это все пургу, я даже не хочу слушать, это все ерунда. Интересно э, другое, что вот некоторые расисты пишут, что якобы э, украинские войска уже под самой Суджей. Верите, не верите, это уже, как говорится, дело такое. Я не верю ни одному слову. Вот. Но сам, сам факт того, что границу расисты не контролируют свою вообще, ее контролирует Украина на сегодняшний день, э, говорит уже о многом. Они не были готовы, они ничего об этом не знали. Наши соблюдают, кстати, интересный момент, наши соблюдают абсолютное молчание. Где идут прорывы, где не идут прорывы. Э, расисты только пишут. Расисты пишут то одно, то другое, то в одном селе, то в другом селе, что-то такое. Они сами ничего не поймут, где чего происходит. Поэтому э, и мы тоже не понимаем, потому что Потому что не надо. Да? В любом случае, что понятно, смотрите, из этого всего. Рашисты свою границу не контролируют. Это раз. Теми силами и средствами, которые они, которыми они там обладают, каким-то образом отразить или там, купировать вот этот, вот этот прорыв, не представляется возможным. Им придется снимать боеспособные подчеркиваю слово боеспособные части откуда-то с другого направления не знаю откуда они изберут их там снимать, потому что ну как они сейчас пытаются срочниками это дело заткнуть ну не советовал бы потому что будет очень большое потом недовольство со стороны мамок вот этих вот срочников которых Путин утилизировал, да вот, то есть нужны боеспособные части, вот соответственно вот в этом где-то что-то как-то и проглядывается. Это первый момент. Второй момент. Я не знаю, опять-таки, какой там замысел украинского командования, но если, к примеру, мы возьмем определенный, э, освободим от расизма определенный кусок российской территории, то тогда РДК и Легион, они, я уверен, наверняка там участвуют. Какое-то там представительство их есть, наверное. Вот, они могут объявить там, например, правительство новой России, международно признанное, не вот это бандитское в Кремле. Это первый момент. Или, например, другое, использовать это в качестве обменной монеты, вот на переговорах, что вы там хотите, это, а мы хотим Курск, ну давай будем меняться или как, или что. Вот, то есть вариантов тут масса, мы можем только спекулировать сейчас об этом и фантазировать, да. В любом случае, друзья мои, в сухом остатке имеем войну, которая пришла на территорию России, и что с этим делать, сейчас расисты не знают. То есть остановить каким-то образом те наши войска, или, не знаю, те наши войска, которые там сейчас находятся, судя по воплям, которые доходят, доходят от некоторых патриотов, а расисты сейчас не в состоянии. Ну, а мы продолжаем следить за этой ситуацией. Військовий експерт Михайло Жирго в ефірі радіо Анві розповів, які завдання може виконувати прорив у Курській області. Він зазначив, що зараз немає офіційної інформації щодо цього прориву, а є лише повідомлення від зет блогерів телеграм-каналах. Зараз його словами, якщо я певні задумки нашого командування, то ми сьогодні-завтра побачимо кілька цікавих подій. На цей момент фактично Україна збройні сили не визнають, що ми воюємо на території Курської області. Звісно, що про такі якісь моменти можна чисто теоретично подумати, що до чого ця інформація, але я Юся, що це буде не те, що планується і що зараз виконуємо, пояснив експерт. Жерухов додав, що є одне із завдань. Рейду може бути вітягування російських сил. Знову ж таки, за моїми неофіційними даними за підсіверська сьогодні вночі частина росіян пішла. І за даними нашої розвідки, вони говорять, що їх перекидають в Курську область. За вчора дуже мало росіян використовували каби, практично їх не було на деяких напрямках. Але увечері вони завдали артилерійські удари для того, щоб прикрити відхід цих формувань. Тому я думаю. Що принаймні одне завдання цей прорив уже виконав? Також він висловився, що до відмови ГУР коментувати ці події на Курщині з приміткою, що це точно не РДК, які воюють у складі ЗСУ. Це дає розуміння того, що РДК більш рідними є Білгородщина, і тому з великою долею ймовірності можна очікувати, що вони повернуться по старих слідах. Російські пабліки пишуть, що ЗСУ нібито зайняла 15 населених пунктів військовий аеродром та суджу у Курській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окрем. Мих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка. Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, став та вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.